Добрый вечер. Я Александр Ковалев, разработчик системы Microsoft Dynamics NAV и Business Central в компании Smart Business. Сегодня я хочу рассказать о null-объектах query, о том, как и где мы можем их использовать, и о оптимизации вложенных циклов с помощью query. Объекты query появились в Navision, начиная с 2013 версии, и дали возможность разработчикам определять и использовать операторы TSQL непосредственно из Navision. С помощью query мы можем запросить базу данных и получать поля из одной или нескольких объединенных таблиц, указывать, как объединяются таблицы в query, фильтровать данные результатов, а также указывать методы расчета для полей, например, суммирования или получения среднего значения. На следующих слайдах я покажу некоторые примеры использования query. Первый пример – это использование query как источник для отчета. Непосредственно как источник самого отчета мы query не можем использовать, поэтому мы используем таблицу integer для перебора данных query. Для этого я создал простой query, который объединяет в себе три таблицы: Sales Header, Sales Line и General Ledger Account. После этого на триггере интеджера onPredDataItem я открываю наш query, и потом на onAfterGetRecord я получаю все записи и передаю их на layout. И мы получаем репорт. На самом отчете мы уже можем как-то представить данные пользователю. Следующий вариант использования query – это как источник для данных для страницы. Здесь необходимо больше подготовки, так как нам необходима буферная таблица, нам нужно ее создать для того, чтобы там были все поля, которые будут поступать в нее с разных таблиц с помощью query. Потом мы должны указать свойства page source table temporary yes, и после этого при открытии страницы мы можем заполнять с помощью специальной функции, отфильтровать наш query и заполнять нашу буферную таблицу данными из query. И после этого страница открывается для пользователя как обычная страница. Пример можно посмотреть на стандартной странице 9126 Lot Numbers by Bin Factbox. Также мы можем регистрировать и публиковать наши query как OData веб-сервисы, как мы это делаем с страницами или код-юнитами. И после этого мы можем использовать наш query как веб-сервис для импорта в какие-нибудь другие приложения, такие как, например, Power BI. Также мы можем сохранить наш query в файле формата XML или CSV, и после этого мы можем интегрировать этот файл во внешнее приложение. Еще очень интересный вариант использования query – это для создания диаграмм Navision. Мы можем рассмотреть
на примере стандартного query топ-10 кастомеров. Для того, чтобы это все настроить, нам нужна таблица, с которой мы будем брать данные. В нашем случае это Customer Ledger Entry. Потом мы указываем поле Customer и указываем для него свойство Group By, чтобы все наши кастомеры группировались. Вот. И также добавляем поле Sales для того, чтобы суммировать суммы по всем строкам для этого кастомера. Также мы можем указать свойство Top Number of Rows для того, чтобы наш query выдавал нам 10 самых кастомеров с самыми большими суммами. Также мы можем указывать сортировку, то есть по возрастанию или по уменьшению. После этого мы можем в клиенте запустить General Chart, указать там наш query, настроить там внешнее представление, и после этого мы можем использовать эту диаграмму в ролевом центре для отображения вот таких графиков, как показано на слайде. Ну и, наверное, один из важнейших вариантов использования query – это оптимизация вложенных циклов. В последних версиях Navision с помощью query была оптимизирована производительность более чем в 40 функциях. Query используются для расчета сумм, для обнаружения дублирующих записей и для замены вложенных циклов. Одна из наиболее распространенных операций в реляционных базах данных является объединение двух или более таблиц, которые в SQL традиционно выполняются с помощью вложенных циклов, которые при неправильном использовании или при большом количестве данных могут очень негативно влиять на производительность. Здесь нам приходит на помощь query, которые позволяют нам создавать наборы данных, объединяющих в себе две или более таблицы. Query помогают нам улучшить общую производительность извлечения информации из баз данных. На следующем слайде мы можем видеть схему элементов использования query на базе двух таблиц. Для этого таблицы соединяются между собой по ключу, настраиваются все необходимые фильтра, выносятся все поля в query, и после этого мы можем пользоваться этим query в коде. То есть применять к нему определенные фильтра, опять же, и получать наборы данных. Для примера я создал простой вложенный цикл, который состоит из sales header, к которому применяется фильтр. После этого мы для этого sales header ищем sales line, также применяем какие-то фильтра, связываем по ключам. И после этого мы для каждой строки находим GL аккаунт. И если эта строка подходит под наши условия, то мы добавляем до sales header комментарий. Также перед началом цикла и в конце я добавил переменные, в которые записывается время начала цикла и время конца цикла для того, чтобы увидеть, за какое время это отрабатывает. В моем случае это произошло, было добавлено 368 комментариев, и цикл отработал за 387 миллисекунд. Дальше я создал query, который в точности повторяет наши вложенные циклы, добавил туда все необходимые фильтра для sales header, связал с ним sales line, также добавил туда фильтра, и после этого связал с sales line GL аккаунт.
То есть этот query полностью повторяет тот цикл, который был на предыдущем слайде. После этого мы можем использовать наш query в коде. Это выглядит примерно таким образом, то есть значительно меньше. Мы открываем наш query и после этого перебираем наши данные. Если данные устраивают условия, то мы добавляем тот же комментарий к sales header и добавляем единичку к счетчику. Также я добавил переменные для записи времени, и в этом случае такого рода цикл отработал, было записано столько же комментариев, и цикл отработал за 304 миллисекунды. На самом деле этот пример не совсем удачный, потому что время слишком маленькое для того, чтобы проверить, насколько query лучше, чем вложенные циклы, потому что в моей базе не было много данных, и моя база находится у меня на компьютере, поэтому все отрабатывает достаточно быстро. Я провел несколько таких испытаний, и в среднем query отрабатывала где-то за 300 миллисекунд, а вложенные циклы отрабатывали где-то за 370 миллисекунд. Как-то так. То есть даже на таких маленьких циклах заметны улучшения производительности. Самые основные преимущества query перед вложенными циклами — это, конечно же, скорость. Query связываются с базой данных для получения информации только один раз. Также query могут быть масштабируемыми. Мы можем создать цикл из query тоже. Это возможно. И в целом для использования query нужен только один цикл. Также query легче создавать, легче обслуживать, поддерживать. И в целом с помощью query можно создавать более читаемый и понятный дизайн. В принципе, наверное, это все, что я хотел сказать. Дальше есть ссылки, которыми я пользовался. И если у вас есть какие-то вопросы, я постараюсь на них ответить.